Всем привет! Продолжаем работу с полом. Стены подровняли. Сейчас зашиваю фанерой. Как и говорил, все недочеты по доскам. Где-то выгнуто, где-то лопнуто. Подровняли электрорубанком. Пробежались пылесосом. Ну и зашиваем. Так, между листами вставляем зазоры в районе 3 мм. Опять же в избежание гриппа. Зашиваю так вспомогательный шуруповерт с ограничителем для потаев. Дальше он уже не уходит. Потайчик сделали. Затягиваем. Ну, в том же духе. Прошла в районе недели. То есть пол. Ну, даже намека нет на какие-то посторонние звуки. Когда зашив фанерой, все стыки пройду герметиком силиконовым. И шляпки тоже делаем герметиком, чтобы линолеум не продавливался. И очень важный момент, когда закручиваете саморезы, чтобы по-любому были втоплены. Иначе линолеум в этих местах долго не проходит. Да, я в прошлый раз не закончил рассказывать. Когда скрыли старый пол, оказалось столько мусора, что просто все были в шоке. Просто горы. И не первый раз сталкиваюсь, то есть всегда, когда вскрываешь деревянные полы, нерадивые строители раньше, ну зачем мусор убирать, его можно и под пол похоронить. Ну, а мы сейчас разгребаем все это дело. Так, для монтажа использую инструменты. Ручная циркулярка для раскроя, ну, разметочный, соответственно, электролобзик, ленточная шлифмашинка. Когда листы прикручиваю, стыки, ну, на стыках, то есть по фанере бывают перепады по толщине, то есть, ну, соответственно, их сошлифуем, чтобы было ровненько. Ну вот как-то так. Всем пока.